К нам в автосервис обратился клиент с жалобой на посторонний звук в двигателе и громкую работу выхлопной системы. При визуальном осмотре обнаружили сквозную коррозию вместе с соединением задней части глушителя с резонатором. Мастер удаляет соединение и вместо него устанавливает гибкое подвижное соединение гофром. Это место на автомобилях марки Nissan является проблемным. Клиенты очень часто обращаются к нам с этой неисправностью. Эта методика хорошо себя зарекомендовала, и при правильной эксплуатации этого ремонта хватит на долгие годы.